В связи с тем, что на территории города наблюдается в принципе, повышенный уровень уличных преступлений правонарушений различных, значит, было решено принять меры по улучшению криминогенной ситуации. Для этого совместно с управлением патрульной полиции, которая осуществляет патрулирование улиц города Днепра, были экспериментально выпущены 10 автопатрулей совместных, в состав которых ходили сотрудники управления патрульной полиции и сотрудники территориальных органов. Кроме того, принимали участие в отработке два экипажа управления превентивной деятельности, один экипаж полка полиции особого назначения. По большому счету отработали более-менее да, нормально. Внесли, так сказать, в дальнейшую деятельность, получили определенные наработки для дальнейших совместной работы. Поняли, где надо доработать, где что-то улучшить. В дальнейшем, я думаю, мы будем уже по-другому немножко проводить мероприятия с учетом полученного опыта. Ну, естественно, взбодрили криминогенный элемент, который проживает и посещает соборный и Шевченковский районы города. Проверено у нас было 47 ранее осудимых лиц из общего списка Бабушкинского и живного района. Также мы давали больше упор по заходам ликвидации стихийной торги. Из Было изъято из 90 кг овощей, одни весы, 107 бутылок спиртных напитков, 188 бутылок пива, 4 кеги пива, 50 литров спирта и 100 пачек сигарет. Также отрабатывали по статьям 175. с позначкой 1, 178, 173. То есть жулики были задержаны, было на них оформлено протоколы и доставлено в территориальный отдел полиции. Также было раскрыто 5 криминальных правонарушений, из которых... Да, из которых 309 Девятое. незаконная операция, незаконное хранение наркотических веществ один факт, один факт незаконного хранения холодного оружия, и было раскрыто также три кражи. То есть в ходе проведения профилактических мероприятий, в том числе и на улицах, в случае, если человек вел себя подозрительно, либо выглядел подозрительно, к нему подходили, проверяли его там по базам данных. Если, вот как получилось с наркотиками, с оружием, при людях находились запрещенные к свободному обороту предметы.